И вот эта вода шла под фундамент дома. Были вот такие все окна. В подъездах все было такое. Мы решили сделать лучше, и поэтому выход этот нашли, слава богу, и пробуем. Мешканці цього будинку по вулиці Козача 5 створили своє ОСББ 9 місяців тому. Тоді люди мали великі сумніви щодо доцільності створення такої організації. Чи підтвердились вони? Зараз з'ясуємо. Давода і на обслуживання. Наш кабинет, бухгалтерия, uh -huh. расчетный отдел, uh -huh. про производственная команда. Uh -huh. ну, ну, здесь находятся люди, а именно председатели домов ОСББ, которые объединились в управляющую компанию. И создали ее для того, чтобы в, на надлежащем качестве обслуживать свои же дома. То есть э, цель такая, чтобы показать то, как надо вообще дома обслуживать, как это требует действующее законодательство дом снят с баланса основания. И с 1 мая он в самостоятельном плавании по сегодняшний день. То есть получается больше чем полгода, уже вот 8 и месяцев, и да? Да, вот, да, да. И за этот период выполнено, значит, заменили холодную воду по всему дому, выполнили ремонт кровли, установили тепловой счетчик, заменили окна в подъездах, сделали козырьки. Планируем весной ремонтировать еще непосредственно сами крылечки. И в этом году в плане ремонта электросетей, отопления и горячей воды. Это за 8 месяцев. Это за 8 месяцев такой объем, да. А почему? Потому что нет укса, нет того, кто дает какие-то команды. Сам председатель вместе с правлением по-хозяйски, как для себя дома, принимают решения. 30-50 тысяч гривен на весь дом экономии ежемесячно тепло счетчик окупился за один месяц практически сразу же то есть угу. люди тоже это ощутили ощущают на платежках сравнивая с близлежащими домами то есть за отопление сейчас если раньше они там платили там за двухкомнатную квартиру там гривен 650 у нас 200-300 гривен да? да? Вот такие трубы. А теперь вот они уже те, что поменяли на трубы при выполнении этого ремонта. Люди, когда чувствуют комфорт, они уже начинают по-другому к этому относиться. Они начинают ценить, беречь это. Потому что он хозяин, он следит обо всем. Нам, кто приходит в гости, говорят, что у вас случилось. Окна другие, порядок одно крыльцо чего стоит. Ящички почтовые все замечают. Ну, ящички это как бы так красиво, удобно, но самое основное, что трубы, подвал порядок приводят. У нас же это подтопление было постоянное, крыша течет, щитки заливает. Если раньше мы просто платили, кому-то в карман деньги ложили, ну так, даже не знаем кому, вот, то сейчас мы видим, куда они используются. А электроника выходила из строя. Это все из-за того, что машинные отделения не были утеплены и не был утеплен подъезд. Это мы сейчас на крыше. Два слоя поменена кровля, как этого требует Тоже э -э проект. Сами. Многие люди путают, что перед тем, как делать ОСББ, пусть сначала сделают капитальный ремонт, а потом мы, мы подумаем. На самом деле по-другому. Надо сделать ОСББ, принять это решение, подать э, документы в городской совет, только тогда уже э, город участвует в этом. Ну, сейчас вот вывоз мусора сколько стоит? Сколько раньше стоило, сколько сейчас? Э -э, ну если порядка 7 семи гривен там с копейками, то сейчас где около 4. Мы добились где-то в 2-3 раза мы снизили тариф. От uh, всего микрорайончика идет вода. И вот эта вода шла под фундамент дома. Люди лет 10 писали, обращали вне, внимание. В, в итоге мы этим летом лоток от, отремонтировали, зацементировали, и вода теперь спокойно Уходит и под фундамент дома не, не идет. Ну, хорошо, а как соседи реагируют э, на то, что вот появились окна у вас Бурно. Почему Лавочки? у меня э, в месяц 1200 или 800 гривен, а в этом доме 400 или 300 с такой же самой квартирой? Э, вопросов масса, но вот как-то. Люди у нас любят много думать, но мы всегда им говорим, чтобы потом поздно не было, так как придут управители с 1 июля, и с новыми тарифами уже потом никто никого спрашивать не будет. Значит, дорогая,